Что хотел сказать про Соловьева-то, если он ждет, или может вы ждете. Вот талантливый ведущий, да, но у него в передачах, кого он не приглашает, они становятся либо жертвами, либо палачами, а герой всегда он, понимаете? Тоже у Малахова, ну, тоже, в принципе, и на НТВ. Вот я хочу к нему обратиться и к остальным пацанам, ну, вот кто со мной, товарищи по цеху. Ну, давайте уже, может, вернемся к профессии, попробуем делать, ну, такое телевидение, где люди, которых вы приглашаете, становятся героями. Вы помогаете им стать героями для страны, в которой, собственно, вы живете. Обустраивайте ее своей профессией. Володя, привет.